При ускорении и оптимизации страницы сайта важно знать, из каких файлов состоит эта страница и сколько их. Если наметан глаз, то по этим данным уже можно сразу прикинуть, есть ли у сайта проблема со скоростью или как трудно будет их исправить. Для проверки переходим в ресурс PageSpeed Insights. Не знаю, где именно вы смотрите это видео, поэтому либо перепишите название с экрана, либо ищите ссылку в описании и комментариях. Указываем там полную ссылку именно на ту страницу, у которой хотим узнать количество файлов. Потом найдите и раскройте пункт под названием «Постарайтесь уменьшить количество запросов и размер передаваемых данных». Я для проверки использовал главную страницу ресурса Quark, на котором обычно принимаю заказы. Люблю использовать ее как демо. И смотрите, это обычная недлинная страница. Однако PageSpeed Insights показывает, что она состоит из 100 запросов. Сторонние ресурсы загружаются не с нашего сервера. Но все сайты разные, и вот в данном случае у ресурса свой собственный CDN-поддомен, и почти все файлы отображаются как сторонние. Но далеко не всем нужна такая технология, и у вас, скорее всего, тут будет реальное количество сторонних ресурсов. Ну, таких как шрифты Google, счетчики посещаемости и прочее. Это важно знать, так как настроить мы можем только свои файлы, к которым у нас есть доступ, а на сторонние ресурсы мы повлиять не можем, поэтому вообще надо стараться использовать как можно меньше сторонних ресурсов, желательно только метрику с аналитика и все, но это уже отдельный разговор. Кстати, это не единственный способ смотреть количество файлов на сайте. Просто, на мой взгляд, это самый простой, и попутно можно сразу посмотреть, какие есть на сайте ошибки скорости. А если вы смотрите количество подгружаемых к сайту файлов каким-то другим способом, то напишите его в комментариях. Мне будет интересно почитать. Если сайт хороший, то по моему опыту тут должно быть до 5 скриптов, до 5 таблиц стилей и до 5 сторонних ресурсов. Хотите, чтобы я сократил количество загружаемых ресурсов или ускорил ваш сайт любым другим способом? Обращайтесь, желательно в Telegram.